Вот станочек разобрал. Хочу подшипник поменять. Подшипник, короче, 5500. И считай, опорник тут и мелкий стоит подшипник. Конический. Станочек старенький. Вот. Это нулевого класса подшипник будет стоить 5500. Второго класса сказали 7500. Братан сказал, что мне не ракеты на нем делать. Всего лишь снаряды. Снаряды сами летают. Неважно, с какой точностью. Плюс-минус метр. А вот ракету уже не смогу вытащить. Приветствую. Еще раз. Отхватил за утреннее видео. Не так снял, блядь. Это не убрал. Вот, планшайбу почистил. Вал приготовил. Гаечки подточил. Помыл. Болтики пошоркал. Отпесочил даже крышку. Тут почистил, там помыл. Лабиринты на крышке почистил. Жданов обожрался, жду братана. Где подшипник? Нет подшипника. Где подшипник? Нет подшипника. Все протер. Все почистил. Вот прокладочку даже вырезал. Все уже вот. Только чипык. Чисти не хочу. Вот. Сидим, ждем. Едим зданики. Так, ну вот я привез им наконец-то долгожданные подшипники. Максим сразу ставит подшипник. Сейчас будем вал нахлобучивать. Дед вон вал держит, как интересно, смотри. Дед! Только дед не вертолет. Пошел подшипник. Конический подшипник. Как уже брат говорил, стоит как крыло от самолета. Мне кажется, неоправданно дорого. С чпокой там, да? Надо вспомнить документальный шрифт. Серьезность. Надо это. Воткнули вал. Гайка поддавливает его. Куча гаек, куча шестеренок. Опорный подшипник сзади. Еще конический там будет стоять. И пока все идет по плану. Подтягиваем по старинке. Блять, его еще нахлобучить сюда надо изъебаться, да? Еще насаживать надо плотно, чтобы... Тоже же гайкой подтягивается он. Я забыл, как это было. Все, толщало. Все на месте. Угу. Сейчас крышкой будешь подтягивать. Сейчас резинка беда, да? Не, у нас такая.
Все, подшипник дома. Сейчас все протянет. Я так понимаю, вал в сборе, да? Шестерню надо еще потянуть. Останется только патрон и шестерня. Вот интересный механизм. Это что за херня, братан? Это переключатель всего этого и насос. Может, и переключает скорости, что ли? Не, просто насос здесь прикручен на эту всю хуйню. Тестим. Ну что, включай там что-нибудь. Все. Первое вращение. Какой-то звук другой стал, а? Или нет? Патрон надо к этой штуке прикрутить, да? Угу. Эта штука планшайба называется. Да, большой напильник там был. У тебя? Видишь? Все, проточил первую заготовку. Да, Волин сказал еще проточить маленько губы на патроне. И готов к эксплуатации дальше.